блуждая в кущах заповедных, вдыхая ароматы трав, глядел на звезды поднебесья, что освещают ночи мрак. Благодарил луну в зените, что из теней творит узор, сплетая сны из тонких нитей, открыв волшебный коридор. Нить Ариадны, лучик тонкий, сквозь лабиринт меня ведет за тенью серого мышонка, что меж корягами снует. Молчком в тумане усом крутит, след заметая в темноте, и мороком мне мозги пудрит, смущая нимфой в ноготе, что дразнит средь болотных духов на пнях, сидящих со свечой, и призраков творит из пуха травой влагалищной лесной. Летят фантомы над болотом, мышонок в сумраке пропал, русалки с пьяным звездочетом влекут в таинственный портал. Нет сил прогнать во сне видение, страх поборов, лечу в ночи, душой отдавшись искушению, любовь ищу в лесной глуши, а звездочет круги рисует, судьбой играет, водку пьет, и надо мной, смеясь, колдует, и в омут тащит, будто черт, и леший надо мной смеется, и ногтем крутит у виска. Ты очумел искать в болоте ту, что свела тебя с ума. Она давно рассталась с плотью в твоей реальности из сна. Пустое продолжать охоту за той, чья участь решена. Вы оба мир сей разделили на до и после в ваших снах. Ты днем живешь в одном эфире, она за гранью в зеркалах. Ты можешь вечным стать скитальцем, приняв за крест, что совершил, в пыли зеркал рисуя пальцем, которые во снах разбил. Среди русалок белых тел пытаться отыскать ее за кругом, начертанным мелом и стертым временем давно. Прими реальность, будь послушным, в лес сновидений не ходи, не лей вино ночами в душу, пиши волшебные стихи. Пусть для других уроком станут твои мытарства в снах ночных, и твой недуг бесследно канет, и морок больше не дразнит. А утром ты заваришь кофе, напьешь свой Денхилл табаком, и все бредовые видения опишешь вычурным стихом.